Слово предоставляется родителям выпускников. Дорогие наши выпускники, от лица всех родителей поздравляю вас с последним звонком. Желаю вам удачного дальнейшего пути, счастья, здоровья, успехов. Пусть все у вас получится. Будьте решительными и смелыми. С любовью вспоминайте своих любимых учителей, свою школу. А мы, родители, любим и гордимся вами. А нашей гимназии желаю талантливых, послушных учеников, учителям здоровья, успехов в их нелегком труде, счастья. Спасибо вам за все. Конечно же, мы хотим поблагодарить наших родных и любимых родителей. Уж сколько они на нас силы нервов потратили, подумать страшно. Но такова родительская судьба – переживать за своих детей. От этого никуда не денешься. Дорогие любимые папы и мамы, эти слова для вас. Мы встретились с тобой в роддоме. Помнишь? Ты так тогда восторженно смотрел. А как смешно боялся, что уронишь родную девоньку, которую хотел. Я руку твою чувствую в ладошке. И до сих пор то ощущение храню. Мой сильный папа, рядом с дочей крошкой, я небо за тебя благодарю. Родители, как говорят, не выбирают. Наверное, мне сильно повезло в подарок получить тебя. Я знаю, меня ты понимаешь с полувзгляда, когда мне хорошо, и боль мою, и даже далеко. Ты словно рядом, папуля, папочка. Я так тебя люблю. Нам не хватает времени на маму. Мы все спешим, у нас всегда дела. Решаем то свою, то чью-то драму. И мама понимает нас и ждет. Ей в нашей жизни до всего есть дело. Но от своих забот нас бережет. И о болезнях так молчит умело. А по ночам тайком лекарства пьет. Мы говорим так много, но о главном нам не хватает времени сказать. Украдкой чмокну щеку нашу маму. Ну все, мамуля, мне пора бежать. И мама суетится, провожает и перекрестит на дорожку нас. Не спит ночами, молится, страдает и слезы утирает с грустных глаз. А много ли ей надо, маме нашей, обнять, прижаться к шелковой щеке? Ты так нужна мне, хоть я стала старше, припасть к уставшей ласковой руке. И мама засияет, словно солнце, и так легко вдруг станет на душе. Спеши скорей, покуда сердце бьется, чтоб не жалеть, что опоздал уже. Спасибо вам за все!